Неочевидные вещи, которые можно считать абсолютно шикарными без каких-либо объяснений. Давайте смотреть. Качественный трикотаж классических серых оттенков. Трикотаж в таком цвете замечательно работает как в объемных и маскулинных образах, так и в мягких женственных стилизациях. Массивные украшения неожиданной формы. Отдельного внимания заслуживают девушки, которые носят обилие таких украшений вместе. Выглядит это потрясающе. Этот прием замечательно работает на женщинах более взрослого возраста. Сумки с интересными ручками. Мой абсолютный восторг. На реселе можно найти множество необычных винтажных вариантов. Если это не ваш вариант, обратите внимание на сумки с ручками в виде цепочек. Прозрачные текстуры и в частности прозрачные юбки – это отдельная любовь. Уже несколько сезонов можно увидеть такие юбки из органзы или кружева. Речь идет о вариантах с микрошортами или абсолютно прозрачных. За последнее время я нашла множество фаворитов, вдохновляющих на поиск стиля. Если вам понравилось это видео, пишите, что вдохновляет вас. Ставьте лайк и подписывайтесь.